И вот, друзья, 14 ноября, на море вот такая красота. Люди вовсю купаются, загорают. Там все грибочки заняты, люди сидят там целый день, пьют кофе, пиво, а там он катается на байдарках. В общем, вот такая красота. Весь берег усеян. А здесь гуляют люди, легко одетые, 30 градусов жары. И вот такая красота на побережье. Мы сейчас гуляем по набережной. Народу как на демонстрацию идут. Идут, гуляют, дышат свежим воздухом морским. И не боятся никакой короны, ничего. Закаляются, купаются. Море такое нежно-бирюзовое у берега, а туда дальше, уже где глубже, там темно-синее. Но у побережья просто красота. Адриатика, одно слово. Красотища. И там линия горизонта, море сливается с небом. Красота. Занимаются спортом, бегают, ходят. Все, и старый, мал, и даже очень маленькие дети купаются в море. Значит, вода не холодная. Если бы мы знали, что так море спокойное, тоже бы взяли купальники и закрыли бы купальный сезон. А так получается, мы в этом году не закрыли купальный сезон. Открыть открыли, а закрыть не закрыли. Вот плохо. Надо будет завтра надеть купальники и прогуляться до моря, посмотреть, если будет также море спокойное, не будет больших волн, тоже можно будет покупаться. Вот такая красота. Всем хорошего дня, прекрасного настроения и пока-пока.